Ирина, расскажите мне о ваших результатах. Что вы получили на нашем продукте? Друзья, все знают, что в компанию я пришла на бизнес. Но давно, с 94 года, была такая проблема грибная, ну, как даже сказать, то есть заселение очень большое грибов. Я побывала в гробнице Эфиопса, пирамиде, и поймала Aspergillus niger. Ужасный гриб. Я недавно за него прочитала. Я кашляла. У меня последнее время очень болели уши. Я приходила в офис и орала, что даже народу это не очень нравилось. Но со мной была паника, я думала, что все, оглохну и не знала. Кроме того, и седалищный нерв. Все это было вместе. В дрожжи я не верила, честно, положа руку на сердце, какие-то там дрожжи. Но когда я померила pH 7, можно кушать. И вот на сегодняшний день результат. Это просто чудо. Во-первых, похудела, да, помолодела. Уши я теперь не ору, я теперь практически шепотом разговариваю. Я слышу, и люди меня слышат. Я их не сдуваю с места. Седалищный нерв, да вообще забыла. Я 1 января каталась на роликах, когда люди ели оливье, а я на роликах, на роликодроме, выложила в Фейсбуке. Поэтому дрожжи – это просто уникальная штука на сегодняшний день. И, наверное, лучше пока на рынке нет продукта. Я нутрициолог, я 10 лет занималась восстановлением здоровья, но чтобы так быстро, такой эффект, такой результат, поверьте мне, это дорогого стоит. Поэтому IPL Go – чудесная компания, чудесным продуктом. Приглашаю всех к нам. У нас дружная, хорошая семья IPL Go. Результаты великолепные, а когда ты здоров, это кайф, потому что тогда у тебя все складывается. Спасибо большое. Спасибо и вам.